Итак, друзья, всем привет! На канале снова Техник Механик. Сегодня у нас в работе Skoda Octavia Tour. И многие спрашивают, как, допустим, проверить рулевой наконечник, рулевую тягу и прочее. Да все очень просто. Можно вывесить колесо, снять его. Ну, вообще, в идеале с колесом, то рычаг получается больше. Когда у вас ваш наконечник будет убит, то есть изношен, у вас будет вот такой люфт. Просто покачиваем влево-вправо или берем за наконечник, оно сразу видно. Также можно и тягу проверить. Вот, видим, что палец у нас выработан и болтается. То есть возникают вот такие вот стуки. Это говорит о том, что наконечник требует замены. Как правило, у меня все приблизительно ходит одинаково, поэтому я вовремя всегда меняю и наконечники, и шарвы, чтобы сделать один раз развал и больше в ходовую не лазить. Также слабое место, кто знает, это проставки, которые стоят вон там у нас. То есть закисают после зимы вот этой вот галимой соли, закисают подшипники опорные, и, соответственно, руль туго вращается, что приводит к чрезмерному, скажем так, усилию на руль и выходу из строя других элементов. После того, как подшипник клинит, очень часто обламываются верхние тонкие стежки пружины. То есть пружина у нас лопается в верхних местах и, соответственно, требует замены. Поэтому рекомендую все-таки разбирать, делать обслуживание, то есть менять подшипники, либо промывать и менять в них смазку, если подшипник находится в хорошем состоянии. Только таким вот образом можно будет продлить жизнь ходовой пружинам. Так как пружины очень точно нужно подбирать, для этого существуют каталоги, то рекомендую все-таки не затягивать. И после каждой зимы это несложная процедура. Снять, помыть подшипник, либо заменить. Ну, там уже по обстановке. Вот. Надеюсь, видео кому-то пригодилось. Ну, а мы приступаем к замене наконечнику. Сложного здесь ничего нету. Откручиваем гайку, снимаем пыльник и будем менять наконечник вместе с рулевой тягой, так как тяга тоже уже подношена. На этом все. Благодарю за внимание.